учиться, дружить, учиться э, правильным отношениям. Ну, если, я не знаю, я смотрю, здесь только очень много молодежи, молодой молодежи, если есть на этом месте люди, которые уже молятся о своей второй половине, я думаю, это тоже для вас актуально. И это хорошая возможность встретить э, человека, которого вы полюбите. Но что я хочу сказать, основное, друзья, основная цель наших встреч, э, потому что я такие ну, разные шутки слышал, приколы типа, ну, я не пойду, мне все не гореть, э, как бы, ну, мне, мне, мне нормально, хайду идут кому уже там... То, друзья, это неправильное понимание. Это неправильное понимание. Мы э, должны, я просто уверен, мы должны думать об этом вопросе, вопросе семьи, вопросе отношений намного раньше, чем мы скажем, я уже готов. Аминь, друзья. Намного раньше, поверьте. Знаете, я помню историю одну, когда одна молодая семья образовавшаяся, у нее были постоянно ссоры и скандалы. И вот очередная, очередная проблема, и вот э, муж говорит жене, «Слушай, ну почему нам так тяжело? Ну почему у нас постоянно с тобой не складываются отношения?» Она говорит, «А знаешь почему? А потому что я молилась за своего будущего мужа, а ты не молился. И мне Бог послал хорошего мужа, а тебе досталось то, что есть». Поэтому, друзья, важно молиться о своей второй половине, важно думать о будущей своей семье, даже если вам сегодня 16 лет, не знаю, вы, вы чувствуете, что еще это где-то далеко. Я верю, что уже Бог может сегодня начинать формировать наше сердце, наше мышление, нашу веру, наше понимание этого вопроса, чтобы потом мы не думали, «Хм, а почему я не думал раньше. Я думаю думать за год до, до брака, за день до брака, за неделю до брака уже поздно о том, как оно все будет. Вот. Поэтому я вас просто, ну, мы вас ободряем, мы вас э, приветствуем на этом месте, и мы рады, что вы пришли. И сейчас я хочу передать микрофон нашей сестричке Насте Яценко, которая э, споет для нас, послушает, ну и потом дальше мы расскажем о сегодняшней программе. Поприветствуем! Спасибо большое! В Марине эта песня будет звучать впервые. Вы знаете, я так посмотрела на зал и понимаю, что здесь 16 плюс. Это, наверное, так 16 с очень большим плюсом. Но это здорово, на самом деле. Это показывает то, что каждый из нас хочет чему-то учиться, хочет к чему-то стремиться. И не просто к чему-то, а к тому, чтобы Господь благословил нас прекрасной половинкой, прекрасным человеком, с которым мы могли бы прожить всю нашу жизнь и служить Господу вместе. И я хотела бы исполнить для вас песню, которая называется ⁇ Я сильна ⁇ Потому что любовь она делает нас сильнее. И не только любовь к ближнему, к нашему человеку любимому, но любовь к Богу, она делает нас сильнее. И любовь к Богу, она может помочь нам давать любовь самому дорогому и самому близкому человеку. И я сильна. Простите, пожалуйста, маленькие технические моменты. Мы сейчас отстроим всю фонограмму, чтобы вам тоже было слышно музыку, не только мне. Кто из вас первый раз на встрече счастье рядом? Здорово! Практически все. А кто второй? Спасибо. еще сильнее, еще крепче и еще счастливее, чем вы есть на сегодняшний день. И я еще хотела для вас исполнить одну песню. Когда девушка влюблена, или она любит, она любит петь, неважно, есть у нее слух, нету. Она поет везде. В душе, в душе, на улице, она поет. И вот я думаю, что многие из вас слышали эту песню. Это песня Тины Кароль, но она очень красивая, я ее просто очень люблю. Она называется «Намалюю убий зори. настя друзья итак как я уже говорил цель молодежного движения счастья рядом помочь молодежи создавать правильные классные добрые крепкие отношения друг между другом и э, пару слов о нас еще хочу рассказать. Для этого мы проводим разные ивенты, разные встречи в Киеве, в других городах, на конференциях, куда нас приглашают. Мы приезжаем, проводим различные ток-шоу, э, приглашаем спикеров интересных, проводим какие-то встречи, которые посвящены конкретно, можно на них пообщаться, где много общения, чая, кофе, знакомств и всего такого. У нас есть даже свидетельство, уже начинают появляться пары создавать, и создаваться семьи вот так это движение молодое еще мы много так сильно не можем рассказать но уже есть определенные плоды и сейчас хотел вам показать небольшой ролик о нашем служении э -э, Иван один из ивентов, который был в Киеве поэтому прошу сейчас включить коротенький ролик вот и потом тоже еще один покажем ролик э -э посвященный сегодняшней теме Андрюша включишь да Скажи, на секунду школе А, -а, -а, -а. за косичку. И вместо разных милашинств мы решили посетить такой крутой вент, как счастье рядом. И самое главное, ну, для меня. Для всех. Там был предыдущий, души. Ты знаешь, что такие три души? Прик души. <сícki> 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 И мы у них узнали, что для них такое день библиотек, как они относятся к своим библиотекам, к, к своим любимым. Вот, давайте посмотрим вместе. Миша ясно, Миша дружина. Мама. А, мама. Мама дружины, да. а когда ты понимаешь, что все, я не могу без этой людины. А когда ты ее запомнила, ты сказала ей, что я без тебя не могу жить, я хочу жить всей своей жизнью. Она согласилась сразу? Она сказала, ляг, поспи. Сегодня была молодежная встреча, встреча молодежного движения «Счастье рядом». По сути, это движение, оно в основе своей заключается в том, чтобы помогать молодым людям понимать, семья, что такое брак, и создавать счастливые семьи. Наша цель – это научить молодежь э, правильно относиться к семье и семейным ценностям, и, конечно же, создать платформу для того, чтобы люди могли знакомиться, общаться, дружить, ну и создавать эти семьи, о которых мы общаемся. Всем привет! Привет! И приглашаю вас на нашей встрече молодежного движения «Счастье запутался. А, главное в жизни не запутаться. А, чтобы не терять время, мы сейчас покажем вам еще один ролик. Но перед этим хочу сказать, друзья, а, такое направление сегодняшней нашей встречи, конечно же, об отношениях. Конечно же, об отношениях. И сегодня мы с вами порассуждаем о том, как развеять различные мифы об отношениях. Вы знаете, что существует множество разных мифов, в которые люди верят. Знаете, когда мы были маленькими, мы верили в сказки, там какие-то нам рассказывали, и мы в это верили, но когда мы выросли, да, мы в это перестали верить, потому что поняли, что это все сказка. Но, к сожалению, существует много различных историй, фактов, можно сказать, мифов, в которые люди продолжают верить. Но это неправда, и сегодня мы об этом поговорим. И сейчас прошу, попрошу такой ролик включить о отношениях. о отношениях. Это такой фрагмент Яролаша. Кто любит Яролаш? Смотрите. Ну вот, сейчас посмотрим тогда. Одного прямым слева, второго слева под корпусом и справа под челюстью. И оба отдыхают. Обалдеть! Это что, тут на меня трое валились? А-а-а! Ну, вообще! Но я одного обманываю слева, потом короткий боковой справа в челюсть, а затем серия ударов под корпусом Второе, моим коронным оперком справа. Ха! Ха! Ну, он конечно поплыл, и я его мам вашей вау. И второй отдыхает. Друзья, ну это такое, знаете, направление такое, такая тема о том, как как парни любят рассказывать девушкам, какие они крутые, какие мы классные сестры, а? Вы, вы просто не представляете. Вот, ну сегодня будет чуть-чуть позже наш спикер, я, я его чуть позже представлю нашего брата, который будет служить словом сегодня у нас есть определенная программа, и как я уже рассказывал, наши встречи это не просто лекции, а цель этих встреч, чтобы молодежь могла общаться, знакомиться и классно проводить время. Я понимаю, что сейчас очень много людей, и какое-то такое движение создавать просто места немного. Но мы попытаемся сейчас с вами сделать одну такую интересную игру, в конце которой будут разыгрываться призы. Я сейчас передам микрофон брату Жене, который с нами в одной команде счастья рядом. И он вам расскажет, что это будет за игра и ну, все, что из этого вытекает. Привет, ребята. Привет. нас здесь много собралось, отлично. И знаете, наверное, не все из вас, братья, такие классные вот спикеры, как этот парень. И не все такие активные. И потому мы придумали такую типа практическую работу. У нас дальше будет спич, потом будем выводы подводить, будет еще классная программа. Но сейчас вам каждому раздали вот такую картинку, да? Всем хватило, кому не хватило? Вы, вы потом подойдете, мы вам дадим. Смотрите, в чем суть. Смотрите, в чем суть. Эта картинка... Она поделена на две части. Одна находится у брата, а вторая находится у сестры. Вот. Ваша задача а, ходить между рядами, искать, у кого же она нашлась. Братья, вы будьте активными, а, делайте вот первый шаг. И когда вы ее сложите, она должна о, очень классно так совпасть, и вы должны увидеть какую-то картиночку. И с другой стороны будут вопросы. Будут вопросы, на которые вам нужно нужно пообщаться, там брат задаст вопросы сестре, сестра брату, вот. И то, что сказал Юра, в конце у нас у нас будут призы, то есть мы будем разыгрывать. Очень классные призы – это чашечки, там шоколадочки и еще очень два классных суперприза. Потому для вас круто было бы вот не просто прийти, прийти сюда чему-то научиться и вот каждый семинар мы чему-то учимся, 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 но сегодня у вас есть такая возможность немножко попрактиковаться, познакомиться, что-то узнать друг о друге, с кем-то новым познакомиться и вот такая сейчас у нас будет активность. Друзья, кто не хочет принимать в этом участие, вы можете не принимать, мы вас не заставляем. Вот, но я знаю, что на этом месте есть много, кто, хот... кто хочет. Правда? Братья, вас не слышно, правда? О, молодцы. Все, тогда у нас сколько? У нас есть 15 минут для того, чтобы пообщаться. Друзья, это стоит того, давайте э, поднимайтесь со своих мест. Поднимайтесь со своих мест и пробуйте знакомиться. Пробуйте составить эти картиночки. вы подходите к нам, вам наша группа порядка даст. И также у вас есть маленькие анкетки, кто ее заполнил, можете подходить к нам и также ее сдавать.